Какой документ говорит о том, что Украина не выполнила Минские соглашения? Давайте. Об этом, об этом говорят факты. Здравствуйте. Добрый день, да, здравствуйте. Вы стример, да? Мы, да. А вы? Да, я вас частенько наблюдаю, да. Какая... Вам нравится? Скажите только честно. Ну, достаточно так, ну, противоречиво, так скажем. Что имеете в виду? Ну, где-то вы правы, где-то я с вами поспорил бы, да. Хотите, давайте пообщаемся. Почему? Давайте пообщаемся, да. Как вас зовут? Вы же знаете, я Константин Запорожье. Меня Александр зовут, да, очень приятно. А с чем не согласны, Александр? Ну, такое, вы знаете, начинаете потролливать... Ну, то есть люди попадаются разные, и вы начинаете их подтролливать, как бы, ну... По обстоятельствам. Вы, вы, Да, вы понимаете, что вы на уровень выше и начинаете их троллить. Ну, это же это как бы... В я никогда не считал себя ни на какой уровень выше. Как это? Нет, происходит? ну, по вашему общению я вижу, что вы, ну, более образованный, как бы, человек. И вот на, ну попадаются с вами люди менее образованные и вы начинаете их потролливать. Ну, не, ну попадаются как откровенные, да. ну алкаши просто на все и все, которые что-то а, ну... слышали и пытаются переубедить в чем-то человека, который, можно сказать, э в этом всем живет. Ну поскольку специя ну, вот да. связана. Это... Так а с чем вы не согласны? Вы именно с поведением не согласны, либо с какими-то аргументами мы не согласны? Нет, аргументы я пока ну как бы ничего не могу сказать. Просто, ну, Чисто что вы потролливаете, мне много людей вот... Мое поведение не нравится. Не то, что поведение. Ну, просто вы потролливаете, понимаете, что вы на уровень выше человека, и вы начинаете его чуть троллить, а да. вот как вы думаете, почему так? Вот, вот так, а не как-то иначе? Ну у каждого человека разные как бы разные восприятия жизни uh -huh. и то есть нам говорят одно нам говорят одно вам говорят другое то есть у вас своя правда у нас своя правда да но а не возникало ли у вас никогда вот желание взять и разобраться в том что вот абстрагироваться от того всего что вам говорят и попробовать разобраться uh -huh. допустим А кто же на самом деле виноват в том что происходит? Ну, как вы думаете, кто виноват? Я просто на 100% уверен. Ну, Толь, ну, давайте, ну, давайте, чтобы было проще, изначально мы с вами определимся, где вот эта тонкая грань, э -э, виновен, не виновен. Как можно определить, прав ты или не прав? Прав, да, у Александра. А это знаете как? Нет, если... Я не прав, вы можете меня поправить. Если вы не правы, я попробую вас О, поправить. Да. Только ж вы понимаете, что не каждый воспринимает то, что ему говорят. Я всегда, mm -hmm. я всегда если вы смотрели видео, я всегда свое, каждый свой аргумент, каждый свой факт аргументирую определенной нормой права. То есть ссылаюсь на какую-то определенную статью определенного закона, либо норму конституционного права. Ну а да, чего, да, да, чего да, да. происходит, чего не происходит, ну вот, как бы с, с теми, с кем я разговариваю. И ну, всегда почему-то мне пытаются доказать тот факт, что я где-то что-то не прав, потому что правда у вас. Ну, ведь правда-то она одна. И почему я говорю, что... Не, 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 причем... А, ну правда, да, правда всегда одна, это ого. сказал фараон. Да, вот. вот Но вот вы понимаете, что... Задавая, задавая вопрос, где вот эта тонкая грань, с одной стороны ты прав. Ничего ну, я не говорю. Один, да мне без разницы. И один шаг, и да. ты уже становишься неправ. Вот где вот эта черта, где вот эта красная линия? Не, ну тут, тут уже можно, знаете, как рассуждать, что... Кто прав, кто не прав, вы имеете в виду с начала, с начала военной операции? Кто ее начал Нет, или что? Нет, сначала вот, вообще с 2014 -го года. Ну, с 2014 -го года начался военный переворот. Ну, подождите. Ну, как подождите? подождите? Как ну, подождите? военный переворот. Ну, слушайте. Ну, с, сила, давайте силой давайте... забрали власть. Силой забрали власть. Вот Янукович вот почему убежал? Он же готов был отдать, отдал, отдать власть. Договор был подписан, соглашение было, да. Давайте тогда определяться, что такое силовой, силовой вы говорите переворот. Ну да. Но вы помните же, что в 2014 году происходило на Майдане? Мы тут смотрели, мы мы смотрели в России, мы а были какого, в шоке. Да-да. Да, а с какого вот момента вам начали показывать Майдан? Вот что вы первое увидели на Майдане? Ну, в февраль, наверное, вот так вот скажу. Вот. А видите, если бы вы поинтересовались, то вы бы поняли, или хотя бы... Что это началось в декабре, почти, да? И это все началось в ноябре, понимаете? А, в ну, нам Принялся тоже -то, говорят, что -то это началось в ноябре-декабре. Когда, ноябрь, когда декабрь, нет министров да. принял решение о том, что нужно приостановить подготовку документов к подписанию Европейской э -э ассоциации с Европейским Союзом, понимаете? Mm. Вот на well, это отреагировало общество. И, и дело в том, что отреагировало по закону, поскольку законом у нас предусмотрено, конституция предусмотрена. Э, тот факт, что граждане имеют право виходить на акції протесту, на митинги. Друзі, сьогодні кожен з нас може наблизити перемогу. Переходьте за посиланням в описі, під відео та підтримайте Збройні Сили України будь якою сумою. Кожна гривня є важлива, тільки разом, ми сила. Важаємо здоров'я. Ми, бійці 5-ї, окремої важкої механізованої бригади, виконуємо свої бойові завдання на Запорізькому напрямку. Звертаємося до команди «Кіт Лекс» з проханням про допомогу в зборі коштів на авто та комплект зимової резини до нього. Сума збору 300 тисяч гривень. Ми маємо потребу в цьому авто для підвозу БК та особового складу на позиції, зв'язку з погіршенням погодних умов. дуже просим отлучиться от этого сбора. Слава Украине. слава. А вот применять в отношении этих граждан силу только в случае, если нарушается закон. А закон не нарушался. Как не нарушался? Ну, а в власти. если не представитель, объясню, если вы не знаете, что Майдан был с ноября месяца, вы наверняка не можете утверждать Нет, ну, тот факт, что он нарушал... Я такой, не могу, я такой, вообще никоим образом, вот я живу в другой стране. Так вот, я живу в другой стране. Не До момента, пока Мистер Янукович не отдал преступный приказ на разгон Майдана, вот этих студентов, которые э, вышли туда, первыми, а, пока ну, спецподразделение И... а пока не приехали представители спецподразделения Беркут, и силовым методом ага. не попытались разогнать этих студентов э -э, в начале да. декабря. Ну и футбольных Понимаете? болельщиков, да? И футбольных да каких там еще не было никаких футбольных болельщиков, там были одни студенты. Они э -э, где-то в начале пятого утра приехали и начали э -э, силовым методом их оттуда выталкивать. Все, их там студенты, А, студент, их а побили, совершили преступление не в первую. Нет, ну, зачем Я понял. А, студента, а студентам что не понравилось? Я не понимаю, в Янукович. Подождите, не в Януковиче, решение. Я же только что сказал, решение Кабинета министров о том, что приостановить подготовку документов к евро, подписанию евроассоциаций. Mm -hmm. а, Янукович, mm -hmm. а Янукович, между прочим, закон этот принял. Это его, скажем так, э, Принял, за его каденцию да, да, принят прин. этот закон. Он его подписал, он его как президент обязан соблюдать, как гражданин Украины обязан соблюдать. Конституция да, а ему приказывает. А почему, а почему? Конституция ему нет, приказывает. Но есть, нет, если все было по закону, почему он убежал, да? Ну это вы к Януковичу задавайте вопрос, почему он убежал. А, Было но, подписано соглашение. Он же, он же с вашей стороны убежал, он же не Говорите с моей стороны Говорите со мной убежал. одновременно, Александр. Зачем вы начинаете говорить да. одновременно? Было подписано соглашение о возврате Конституции 2000 редакции 2004 года, о принятии специального закона, который вернет Конституцию Украины, э, Ой, точнее при, принятие Конституции 2004 закона года в редакции, значит, на момент 2014 со всеми правками, да? Потом что? Потом Мы же сказали в 2013 году это началось. Да, но ну, до соглашения это было на 2014 год. Соглашение а, было да. подписано 21. -го... Давайте я открою, чтобы не было легко. Да, чтобы не быть вот условным, да. Значит, первый пункт: э, в течение 48 часов После подписания этого соглашения. А соглашение было подписано 20, 21 февраля 2014 года. И вот здесь пишут. После под, э, в течение 48 часов после подписания этого соглашения. Значит так. Будет принят, подписан и э, э, опубликован специальный закон. Который вернет Конституцию Украине, Украины в редакции 2004 года. Угу. Дальше. Конституционная реформа. Сейчас я вам переведу. Ну давайте... Да. Украинский текст. Да я немножко понимаю по-украински, да? Давайте, может, так говорить. Значит, э, конституционная реформа, уравнивающая полномочия президента, правительства и парламента, будет начата немедленно и завершена к сентябрю 2014 года. Президентские выборы, они даже договорились о том, что президентские выборы будут проведены сразу после принятия новой конституции, но не позднее декабря 2014 года. То есть три основных пункта были прописаны. 21 февраля сели, подписали со свидетелями, Подтвердили, значит, представители от Евросоюза, кто был? Польша, э, Германия и представитель Евросоюза. Все обо всем было договорено. Я понял. Почему-то он на следующий день заявляет о том, что все, я не буду подписывать мне, значит, бандиты и все такое прочее. Ну, ну так бывает. Так бывает. На Украине так бывает. Ну так бывает. В случае, если кто-то не выполняет... В 22 году тоже самое. Нет, подождите, случае, Константин. кто-то не выполняет свои обязательства, тогда так бывает, да, согласен. Да, вот. Так же самое и произошло в 22 году, правильно? Когда сели за стол переговоров, вроде бы договорились, вроде бы договорились. Где? А... Как где? С кем? С кем ты где? С... Ну, с Россией, да. Как Который в кепке, а... может, пришел Он парень. Там. В кепке пришел. На официальные переговоры в кепке пришел. Это вообще трэш. Подождите, когда и с кем были договоры? А не было? Переговоров не было в 22 а вот, году? Зачем вы сейчас включаете вот этого Сам... идиота, с которым я в большинстве случаев здесь общаюсь? До этого, до этого, нет, вот, то до вы всего... начинаете мне рассказывать про 14-й То есть в 2014 году делать было так нельзя, а в 2022 можно, правильно? Как в 14 Я правильно я говорю? Я понимаю? Как было делать в 2014 нельзя? Покажите мне соглашение, которое подписали стороны по 22 Не, нет, подождите. Он, он сказал, что все, я готов все подписать, а потом отказался от что этого в 2014 году. Вы же только что, только что сказали было. про Януковича, мне рассказывали. Про Янукович он не то, что готов, он подписал. Он подписал, правильно. Соглашение, а в 22 году не то же самое произошло. Зачем вы меня перебиваете? Вы все перепутали. Соглашение он подписал. А закон, который должен был быть принят, Это вы меня перебиваете. Вернул, давайте я выключу, потому что вы постоянно говорите со мной одновременно. А закон, который должны были принять, он не подписал. Потому что отказался выполнять свои конституционные обязанности. Если вы мне говорите за 2022 год, покажите документ, где написано, что тот и тот представитель Украины договорился об этом, об этом с представителем России. И тогда мы сможем с вами рассмотреть этот документ и сказать, что кто-то из сторон данное соглашение не выполнил. Слушаю вас. Да, но в 2022 году были какие-то договоренности обозначены? Ну покажите мне эти договоренности, я же говорю, обсудим. Я просто, у меня сейчас компьютер выключен, я не могу вот так ну, вот, ну, докум... как вы. Документы нет, я не могу, как вы, сейчас вот глянуть в сторону. А я видите. Нет, в дело в том, что даже если бы вы и могли, то их нет. Вот нет самих договоров. Есть только условия, которые были выставлены, скажем так, да? Но это а не говорит, но это говорю, говорит не говорит о том, что Украина на них идет и, и о чем-то договаривается. Правильно или нет? Договор это когда на документе, когда на документе стоят правильно. подписи, когда определенные лица, ответственные за определенные вещи, э, визируют свое своей подписью. Значит, все правильно, все ну, правильно, так все так, верно, где в все, год, верно чтобы... все верно, четко. Где? Так же как и минские договоренности, минские, да, да, минские, они как бы... да? Минские, да. Почему, чем, почему да. не выполнили минские, кстати? А кто, кстати, не угодно? Ну, вы Российская Федерация. А, Российская Федерация? А как же Ангела Меркель, ну, ваша подружка? Причем здесь Ангела Меркель? Которая сказала, что это вообще туфта, минские договоренности. А Они были подписаны. Смотрите, а кто такая Ангела Меркель в данном случае? Вот если мы берем чисто а докум... сейчас, сейчас ну, чисто конечно. А на тот истор... момент... Нет, Зачем же, говорит, нет, со мной одновременно, я вопрос задаю. Кто такая Ангела Меркель в данном конкретном случае подписания Минских? Как первый, так вот и второй. Ну, слушайте, она... У вас же Польша, Германия, Франция, кто там еще по Минским соглашениям? По Минским соглашениям Зурабов, Зурабов Кучма, Хади Тальявини и две каких-то еще неизвестные фамилии, не подписанные. Из да, то есть это вообще ничего, ничего, вообще ни о чем. 1 2 все понимаете, что правильно. такое документ и как он оформляется? Почему-то посла Зурабова обозначили, что он посол РФ, да? Президента Кучму обозначили, что он президент Украины. А вот тех двух не обозначили, они какие-то Плотницкие еще кто-то. Кто такие? Известны? Вообще никто, вообще никто, никто. я Совершенно понял. А для чего нужны были... Гражданина Какие, Которые подписали. Кто они на тот момент, кем они Я являются, понял. кем они приходят, Константин. за что отвечают, неизвестно. А теперь самый главный вопрос. Кто же не выполнил Минские соглашения? Ну, кто-то не выполнил, да. Да неужели? Да. Ну, давайте, давайте рассуждать. Кто же это? Кто-то не выполнил. Кто это? И кто же это, и кто же это мог Какие быть? Какие у вас есть аргументы в пользу быть? того, что это не сделала Украина? Потому что на тот момент, Ангелы, вы же говорите, Польша, Германия, кто еще там? Я кто не еще говорю ни про Польшу, ни про Германию. Но вы же и... в самом начале нашего разговора это говорили. Я говорил про э, соглашение между э, оппозицией и президентом. Четырнадцатый год, 21 -го февраля. Ваш, ваши гаранты. Кто ваши гаранты были? Нет, Польша, они Германия. Они, во-первых, не гаранты. Они по соглашению проходят. Вам сейчас скажу. Как угу, подтвердили, да, То есть, при да, них да, этот документ вы, был подписан. Как же вы явитесь, Константин? Ну, Константин? Вы в свою сторону выворачиваетесь. Константин, вы в свою сторону выворачиваетесь всегда. Ну, вы верните в свою сторону. Какие проблемы? Кто вам не ну, знает? Ну, понимаете же, что а Ангела Мерчевич. Я еще сказал? раз спрашиваю, каким ну, документом вы, вы перебиваете тот факт. Вы что перебиваете меня. Вы меня перебиваете, Но а вы не я вас. Вы ответили на мой вопрос. Вы меня перебиваете, а не я Ответьте вас. Ответьте на мой вопрос, какой документ? Я о том, ваш вопрос. Какой документ говорит о том, что Украина не выполнила Минские соглашения? Давайте. Об этом, Об этом говорят факты. Об этом. Какие документы? нужны? Об этом и говорят факты. Факт без документов Нет. это. Понятно, что я не я и булки и лошадь Смотрите, не моя. У нас достаточно есть Все документов. Понятно которые говорят о том, что Российская Федерация. Да ну, Константин, ну вы зачем вы меня впутываете в вашу историю? Ладно, все, давайте, вам Всего удобно. вам доброго, вам давайте ищем Дакилью, ну, давайте, давай, давай, давай. правду Я это понимаю, я же это понимаю, очень прекрасно. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе всех новинок. Напишите в комментариях свою думку или пропозицию. Мне интересно, что вы думаете.